А теперь Алиночка прочитает стихотворение о бабушке. С бабушкой моей вдвоем очень дружно мы живем. Вместе ходим гулять, вместе мы ложимся спать, вместе моем и посуду. Правда, правда, врать не буду. Мы не любим унывать, можем встретиться, называть. Бабушка мне хочет хлопать, ну а я кружиться долго. Не капризничать стараюсь, слезы не лью, а улыбаюсь. С ней большие мы друзья, потому что мы семья. Молодец, умница. Вас, дорогие бабушки, хотим отблагодарить. И песенку весеннюю хотим вам посвятить. Так, у нас Алиса есть, Лиза. Арина и Илья. А мы все встаем на ножки. Thank you.
Ну,
Мама доела, а папа вообще ничего с самого утра не кушал.